Спасибо. Русские очень гостеприимны. Москва, Большой театр. Вот этот господин тоже сделал мне подарок. Русскую балалайку. Дядя! Дядя! Но no possible. Передумал. В России на нее наплевать было, а как вот родину оставил в вот. Бельгии, не могу. Ченч, ченч. Вот, Пикассо. Голод мира. Родная моя, товарищ, мои мы едем далеко, подальше от нашей земли. Да, <говорит> На, погляди. Смотри сюда, мой френд. А? Совместное предприятие «Советская балалайка» Доллары мои. Ну что, рванем на Гавайи, а? А ты разве не в Израиль? Я к иудеям. По босе богу, да ты что, что там забыл? <laughs> Я потомственный дворянин. Племянник граф Юсупова. Тебе справку показать? Значит так. Сейчас рванем Монте-Карло, покрутим рулетку, а потом на Гавайи. Дядя, yeah, yeah. uh, possible go taxi for монте